Плачем детское там выращено. Плачем детское там. Лоттер. Лоттер. Это знаешь почему? Потому что он книги читал. Да. Да. Ребятушки, как вы спортом занимаетесь? И вообще ездите куда-нибудь? Какая разница? Мы сейчас первый будете ехать. Да. Потом мы поедем в Ростов. Бесплатно. А мне вообще не будет. На маршрутке. Я вообще боком еду. Боком. А, ну да, мы здесь то на море, то в Ростов, куда. Мама мне говорит, что а я говорю, Мы же вот когда с тобой ехали,
Я могу и тут поспать.